Здравствуйте, ребята! Сегодня в первой половине дня у нас дождь прошел, такой хороший дождь, но для нашей земли он. Ну и был дождь с ветром, гроза, и немножко там у нас на огороде, значит, есть такие небольшие неприятности. Я не успел вовремя кое-что сделать, а что, пойдемте я вам покажу. Ну, ванна воды полная почти, без дела стоит. Тут лилии наши цветут. Так что дождик вовремя пошел. Сегодня хотел поливать. Ну, значит, меня, как говорится, дождик пожалел. А что произошло? Вот видите, помидорки попадали. Я тут одну вот палочку поставил. Значит, где такие кустики побольше, и помидорки на них вон уже висят, видите, их ветер повалял. Значит, надо, сегодня не получается, дождик идет, надо, а на днях, значит, надо будет мне нарезать палочек и поставить, поподвязывать эти помидорки, раз не успел до дождя, вот, то надо будет хотя бы после дождя эти помидорки, кустики подвязать, то будут неприятности. Вот такая у нас нехорошесть получилась. Солнышки цветут, это хорошо. Так что работа есть, надо заготавливать палочки и подвязывать помидорчики. Благодарю всех за внимание. До свидания.